Песня «Милого Отечества», завершающая песня «Братья моря». Она удивительная, она очень душевная, наполняет теплом, конечно, каждого-каждого слушающего, каждого человека, каждое сердце. Но она еще такая загадочная и такая, ну, какая-то, ну, действительно, эта песня-сказка, она сказочная, потому что, когда прочувствуешь ее образы, хочется говорить о ней в превосходной степени, что она какая-то величайшая, широчайшая, всеобъемлющая, какая-то великая, потому что братья моря, они соединяют различные страны, континенты, людей разных национальностей, как я понимаю, раз различные страны. И вот это вдохновляет, ну, просто на такую великую дружбу какую-то. И действительно хочется говорить об этой дружбе вот в таких самых величайших, в превосходной степени, вот как ощущается. Припев, в котором рисуется образ вот этого моря как друга. Припев повторяется, вторая часть его повторяется первый раз два раза, а второй раз аж трижды повторяется. И вот это троекратное повторение, оно настолько вот этот образ рисует ярко, доносит очень так мощно. Какой он этот друг? Он и обласкает речами волн, то есть это же со всех сторон получается, ну, по жизни вот так можно ощутить. Сердце теплом наполняет настолько, что, ну, просто оно поет, оно дальше начинает излучать вот эту вот теплоту, вот эту такую ощущаемую от друга моря энергию, которая может потом разлиться во многие-многие сердца. И вот этот великий просто образ, он, ну, не сравним ни с чем. И не зря эта песня завершает вот этот комплекс «Милое Отечество». Огромная-преогромная благодарность именно за эту песню, за такой простой образ и в то же время величественный, высокий-высокий, необъятный и бесконечный.